Модератор встречи, директор ЦСИ Вячеслав Чирикба, открывая круглый стол, отметил, что на данный момент существует необходимость решения важнейшей демографической проблемы. Эпидемия COVID-19 крайне отрицательно сказалась на всем обществе, и уровень смертности населения впервые превысил уровень рождаемости. Можно выделить 5 угроз, которые негативно влияют на динамику народонаселения нашей страны. Первый – это уровень жизнеобеспечения, слабый уровень медицинских услуг, из-за чего приходится возить тяжелых больных в Россию или в Грузию. Высокий уровень смертности, связанный с последствиями эпидемии COVID-19. Высокая смертность от несчастных случаев, особенно от дорожно-транспортных происшествий, от которых в основном страдает титульная нация. Другой угрозой является интенсификация миграционных процессов. Во-первых, это миграция традиционно сельского населения из села в города и принятие ими городского образа жизни, что влечет за собой резкое снижение рождаемости. Другим еще более серьезным фактором является непрекращающаяся, а последние годы, особенно в связи с ситуацией на Украине, усилившаяся миграция в Абхазию неместного населения. В своем докладе директор Центра стратегических исследований указал на проблему неконтролируемой миграции, отмечая, что миграцию неместного населения, оседающего впоследствии в Абхазии, нельзя игнорировать. Наше общество стоит перед дилеммой. С одной стороны, необходимо запустить процесс бурного экономического роста, что хорошо для экономики и что позволит существенно поднять экономическое положение населения. Однако это же неизбежно приведет к необходимости приглашения в Абхазию десятков тысяч обслуживающего персонала извне, большая часть которого постарается в Абхазии остаться еще вместе с семьями. В результате сильно изменится этнический состав населения со всеми поистине плачевными для государствообразующего этноса последствиями. Заместитель начальника миграционной службы Эдуард Гамисони в ответ парировал, что на территорию республики чаще всего приезжают именно трудовые иммигранты. И цифра их в основном, вот я анализ сделал за 5 лет, в среднем до 4000 постоянно их здесь находится. В основном это из Средней Азии. И Российская Федерация. С Российской Федерации тоже приезжают на заработки, уезжают. Вячеслав Чирикба также подчеркнул, что существует 2 способа выхода из сложившейся ситуации. Интенсивный, то есть решение проблемы путем повышения рождаемости, и экстенсивный – увеличение миграционного населения. Вячеслав Чирикба отметил, что политика репатриации чрезвычайно важна. Он предложил выработать меры улучшения демографической ситуации. Выработать концепцию демографической политики Республики Абхазия. Вторая мера – принятие на основе концепции демографической политики Абхазии государственной демографической программы, призванной разработать конкретные меры по существенному улучшению демографической ситуации в Абхазии. Кроме того, необходимо осуществление грамотной пропаганды многодетных семей в прессе, на телевидении, разъяснение насущной важности для нашего общества повышения рождаемости. Необходима выплата единовременных пособий роженицам для покрытия расходов в роддоме. Осуществление материальной помощи молодым семьям, начиная со 2-го ребенка в виде ежемесячных субсидий. И последнее, что я предлагаю, принять закон Республики Абхазия о демографической безопасности Республики Абхазия, регулирующий процессы в этой области. Сотрудница отдела языковой политики ЦСИ Астанда Хашба в свою очередь отметила, что современная миграционная проблема Абхазии корнями уходит в историческое прошлое и связана с восстановлением демографической базы генофонда народа. Насильственные выселения местного населения в Османскую империю и дальнейшая политика царской России привели к серьезным этнодемографическим изменениям. Астанда Хашба также подчеркнула, что в республике наблюдается значительное падение уровня естественного прироста населения. Естественный прирост в 2017 году составлял плюс 449 человек, а к 2022 году минус 336. Показатели рождаемости среди городского и сельского населения различны. Также среди городского населения с 2017 года по 2021 год наблюдается спад рождаемости. Было плюс 126, ныне минус 529. Сельское население плюс 323, это в 2017 году, в 2021 году минус 146. В рамках проблемы демографии спикеры затронули институт семьи, указав на количество разводов в республике. Астанда Хашба рассказала, что официальные данные могут не отражать действительную статистику. Однако, по ее словам, количество разводов и процент населения, не состоящего в брачных отношениях, также напрямую влияют на демографию республики. Главным фактором влияния института семьи на демографическую политику традиционно называется многодетность. В Абхазии многодетной считается семья, имеющая 3 и более детей. Астанда Хашба отметила, что в середине 20 века многодетные семьи составляли значительную часть населения. Для современной Абхазии характерно резкое преобладание малодетных семей. Если среди городского населения преобладают семьи, состоящих с 2 детьми,
То есть, что означает нулевой прирост населения? В селе 3-4 ребенка. Это простое воспроизводство. Председатель Государственного комитета по репатриации Вадим Харази рассказал, что фонд ежегодно выделяет 50 миллионов рублей на субсидии семьям за рождение третьего и последующего ребенка. В 2021 году мы выплатили 36 миллионов 500 тысяч. В 2022 году мы выплатили 42 миллиона 500 тысяч. В этом квартале у нас 5 миллионов 300 тысяч. Мало того, и мы изыскали деньги, мы вышли в кабинет министров с предложением, нас услышали. Мы еще 40 миллионов средства изыскали. Это за единовременную выплату 50 тысяч за рождение второго ребенка. Третий и последующий ежемесячно будут получать, четвертый и последующий ежемесячно будут получать 10 тысяч рублей. В течение какого времени? 10 тысяч в течение года. Вадим Харази отметил, что на репатриацию соотечественников негативно влияют и юридические аспекты. Чтобы получить гражданство Абхазии, по закону необходимо отказаться от любого другого гражданства, кроме российского. В условиях отсутствия мирового признания на это согласны немногие. Стоит отметить, что часто, касаясь вопросов показателей рождаемости в стране, говорят о жительницах, решивших рожать за пределами Абхазии. Заведующая родильным отделением республиканской больницы Белла Пилия рассказала, что многие будущие матери в действительности уезжают на роды в соседние страны, чаще всего в Россию. Однако, по ее мнению, этот факт не отражается радикальным образом на демографической ситуации. У нас создана пренатальная комиссия, и по решению пренатальной комиссии, может быть, одного или двоих за год мы отправили на роды в Москву, в учреждение самого высокого уровня народоразрешения по особым показаниям со стороны матери или по особым показаниям со стороны плода. То есть в нашем учреждении мы стараемся всю возможную медицинскую помощь в плане акушерства и гинекологии оказывать на месте. Белла Пилия также подчеркнула, что родильное отделение полностью оснащено необходимой аппаратурой и укомплектовано кадрами. Обсуждение столь важной темы, как демография, не могло обойтись без дискуссии о законе о здравоохранении, согласно которому прерывание беременности на территории нашей страны законодательно запрещено. Белла Пилия подчеркнула, что поддерживает данную инициативу, принятую еще в 2015 году. Я крайне противник абортов в любом их виде, потому что это абсолютно варварская операция. Депутат парламента первого созыва Нателла Акаба в свою очередь подчеркнула, что медицинские показания к прерыванию беременности необходимо учитывать. Если ребенок, плод, который там находится у матери, что у него какие-то патологии серьезные. И такого ребенка рожать это ничего хорошего не даст. А если там какие-то такие неизлечимые. И еще второй, такой вот мы просили учесть такое обстоятельство, что может быть по социальным показаниям тоже. Начальник управления лечебно-профилактической помощи Министерства здравоохранения Абхазии Беслан Кацай рассказал, что основные силы системы здравоохранения направлены на оздоровление нации и увеличение продолжительности жизни. Для того, чтобы в том числе и реабилитационные центры создавать для продления жизни человека, для того, чтобы адекватно обеспечить и родовспоможение, эту службу, и все остальное, нужны очень дорогостоящие, высококачественные составляющие для этого. Поэтому система здравоохранения и Министерство здравоохранения в частности всегда было за то, чтобы увеличивать по возможности всегда бюджет системы здравоохранения, потому что именно в условиях Абхазии это никогда не будет перебором. Также Беслан Кацай отметил, что для повышения рождаемости необходимо создать все социальные условия для женщин. Психоэмоциональное состояние самих женщин, то есть общий уровень тревожности, нестабильность, неспокойствие и так далее, это все влияет в том числе и, допустим, на возможность физиологического зачатия, если уж говорить по-медицински. Поэтому весь комплекс задач должен быть нацелен на том, чтобы по большому счету создать условия и в этом плане убедить женщину в том, что она может спокойно рожать детей. Для улучшения демографической политики в республике, по мнению участников встречи, необходим планомерный и консолидированный подход к решению существующих проблем.
Рада Чачава, Михаил Братухин, Абхазское телевидение.